Добрый вечер всем. Сегодня хотелось бы поговорить о такой интересной проблеме, которая дает о себе знать как раз-таки в очень сырую погоду, скажем, после зимы, когда сезон дождей, влажная погода, и как раз-таки в это время у нас вот эта вот проблема и проявляется. Ну, как вы поняли уже, это про ролики, про подшипники точнее, обводные там, некоторые говорят червячные ролики. Вот. И появляется такой скрип очень неприятный. Но хотел бы отметить такой момент, то что изначально вместо скрипа идет такой вот шуршащий звук, шуршание, именно сейчас скажу, сухой работы подшипника. То есть, когда у нас подшипник пока еще не скрипит, но он издает такой вот прям шуршащий звук. Как будто металл об металл вроде трется, но как бы еще не скрипит, еще не издает таких прям вот сильных звуков. А как раз таки, когда у нас между шариками и корпусом накапливается конденсат или влага, как раз таки в такую прям сырую погоду туда попадает вот как раз влага вместо смазки, у нас получается вот этот вот скрип. То есть металл об металл трется и стирается прям довольно-таки хорошо. И к чему это у нас приводит в итоге, ну, сами понимаете, то, что стирается по чуть-чуть, получается сначала корпус, потом внутренняя вот эта вот обойма. И в итоге мы получаем разрушение как раз-таки подшипника. Ну, сами понимаете, то, что разрушение подшипника, это у нас будет выскакивать ремень. И как бы ремень, если у нас выскочит, то это как бы, ну, сами понимаете, можно в лучшем случае, скажем, невозможно будет завести автомобиль, потому что генератор не будет работать, и как бы аккумулятор у нас просто сядет и все. То есть, ну, можно просто тупо не завестись и все. Вот, и что же сделать? Когда у нас появляется вот это вот шуршание от роликов, можно просто взять ролик, ну вот, скажем, когда вы его покупаете, он идет вот так вот. То есть, ну, запрессованный, вот здесь вот внутри получается такая вот пластиковая втулка. Втулка, может, у кого-то это из металла, может, из пластика, может, из полиуретана. Ну, короче, они разные вот материалы бывают. Но в основном это либо пластик, либо такой прям жесткий полиуретан. Или, ну, может, у кого-то там эта часть из целиком металла. Вот, можно, получается, вытащить то, что у вас на машине стоит, разобрать. Вот с одной стороны бывает вот такая вот шайба, вот так вот, а с другой стороны вот этот вот болтом он как раз таки крепится. Снимаем его, снимаем вот эту вот часть, и как мы его можем смазать. Если вытащить вот эту вот штуку черного цвета, вот эту вот, оно получается как? Это уплотнительная, ну, пластиковая такая штука. С обеих сторон он не дает как раз таки высыхать, вот, ну, выйти вот этой вот смазки, которая внутри у нас. Ну, в интернете там видео много есть, которые показывают то, что можно густой смазкой, получается, набить вот эту вот часть. Ну, точнее, если у нас вот такого вот размера, да, получается у нас набить вот всю вот эту вот часть смазкой, а внутреннюю часть наглухо чем-то получается закрыть, потому что если мы закроем вот этой вот штукой, как мы видим, вот здесь вот есть такие вот прям, ну, бороздки такие. Через эти бороздки у нас будет проходить смазка вот эта вот, и не получится. То есть, ну, вытаскиваем его, глушим вот эту вот часть центральную, прям, ну, можно разными способами там найти что-то такое, или деревяшку, или из пластика, или, ну, из чего-то там его закрыть. И получается как? Замотать лентой все это в пакет. То есть, ну вот, и крутим вот эту вот центральную часть. Крутим, все вот эта вот смазка выходит, и как бы можно ставить на машину. Вот таким образом можно продлить его срок годности.
ну, то есть срок годности нашего подшипника. Желательно сделать это как раз-таки до того, как начнет скрипеть, потому что когда у нас уже появляется скрип и вот это вот шуршание, там уже образовался, значит, какой-то зазор. И он, по сути своей, не должен быть вообще никаких вот люфтов внутри подшипника. И когда вот этот вот люфт появляется, в какой-то очень такой прям, ну, злополучный момент у вас или, ну, скажем, от кочки, от тряски или, скажем, ну, там, от сильного там торможения резкого, да, то есть, ну, от чего-то может у вас просто развалиться. Поэтому лучше, если вы изначально, вот когда вот только-только вот купили его, набить туда прям по максимуму смазки, чтобы это все довольно-таки долго держалось. И есть такой момент еще, как люди некоторые вот смазывают его неправильно, вытаскивают вот эту вот штуку. Ну, как я и объяснил, то, что лучше набить вот этим вот способом, который в интернете показывают. Но есть такой момент, то, что не всякая смазка может там работать долго и хорошо. Я сейчас объясню, какую смазку лучше. Вот, например, есть смазки специально для суппортов, это для тормозной системы, они делают его из, ну, я сейчас не вспомню, какой химический элемент, но он выдерживает довольно-таки высокую температуру. У нас, получается, в этих роликах точно такие же условия, то есть они постоянно очень близко находятся к двигателю, получается, у нас они постоянно работают и, соответственно, они нагреваются и довольно-таки не слабо они греются. Поэтому лучше смазывать как раз-таки высокотемпературной смазкой, которая густая и держится как бы на поверхности металла довольно-таки долго. Вот как раз-таки такими вот характеристиками обладают вот эти вот смазки для направляющих суппортов. Вот. И они довольно-таки хорошего качества бывают и держат и влагу, и как бы, ну, высокую температуру, и довольно-таки плохо смываются. Вот, например, если замазался человек вот этой смазкой, то потом, получается, несколько раз там надо мылом все это мыть, чтобы все это отмыть с рук. Ну вот примерно вот это я и хотел сказать. И есть еще один момент, как такой интересный. Есть еще у нас приводной ремень. Вот у приводного ремня, соответственно, получается внутри есть вот такой вот кевларовый слой. И получается снизу резина, сверху тут есть армированный материал. Это, ну, полурезина, полуткань. Ну, короче, такая прям прорезиненная ткань сверху. Вот это вот получается у нас слой внутри. Это как раз таки вот этот вот кевлар и резина, да? Как сделать срок годности вот этой вот резиновой, как говорится, штуки ну, удлинить, так сказать, его срок службы. Можно его смазать тефлоновой смазкой. Но как бы не надо с этим переборщить, потому что, ну, тефлоновая смазка, она довольно-таки сильно может проникнуть вовнутрь. И чтобы нам не переборщить, лучше кисточкой его смазать, а потом тряпочкой все это вот протереть. То есть, если сделать вот такую вот обработку, то у нас получится так, что вот эта вот резинка, она пропитается смазкой и будет служить немножко дольше, чем как бы завод-изготовитель все вот это вот рассчитал. То есть, ну, можно раз в год там обновить вот эту вот смазку, чтобы это все ходило дольше. Но как бы тоже надо смотреть, какого качества смазка и какие там есть активные вещества, потому что очень часто в смазках используются довольно-таки агрессивные составы. Вот, например, недавно попробовал почистить
почистить, получается, медную смазку. И с этим очень хорошо справился силиконовая смазка. То есть силиконовой смазкой можно просто смыть медную смазку. То есть одна смазка с другой смазкой, они работают как бы, ну, входят в какую-то реакцию и, видимо, одно другому, ну, смывает. То есть вот такие вот вещества могут быть в различных смазках, которые одни с другими могут, как говорится, не прижиться. Вот. Все. Все, что и хотел сказать по поводу этого. Все, до свидания. Всем удачи.